всем привет, дорогие зрители, с вами Кер, и сегодня я бы хотел сделать такой видеоролик, как построить свой дом в Майнкрафте. Ну, где вы можете строить его на северах, или просто на выживании, и так далее, где чем... Сперва нам нужна ель. Ну, делаем вот такой проем. Такой вот, где могут стоять двери. Ну, короче, сейчас посмотрите, что у меня получится. Вот. именно вот этим нужно обложить всю нижнюю вверх, а то не надо строить. Так. Так, мы продолжаем, вот что у нас получилось. Сейчас я вам скажу, вот отсюда вот по 10, и так, отсюда же 10, отсюда 10. Вот проем не занимает два блока, они не читаются опять же здесь 10, 10 и 10. Так, потом нам понадобится песчаник. Или даже не песчаник. Давайте пусть будет песчаник. И вот вы поняли, конструкцию можете уже обкладывать, если вы смотрите данное видео и строите. Так. Так, мы продолжаем. Так, вот мы построили стеночку, обложили Нужны окна. Окна у нас 3 на 4. Я вот здесь. Вот. Можете еще рассмотреть потихонечку. Вот. Все, вот здесь по здесь, здесь, вот три, три, по уже все. Так, дальше у нас идет пол. Пол довольно тоже будет. Красивый? Да, сейчас мы сделаем пол. Так, вот мы сделали пол в таком шахматном виде. Э, бело черный Довольно красиво. Но вот мне нравится. Мне вообще нравится такой пол. Я постоянно такой пол делаю. Так, теперь нам нужно сделать крышу. А крышу мы будем делать из так, еще всё мы поднимаем. Хотя да? ступенек вот таких, не из дуба, или из каменных ступенек, не знаю. Так. Давайте уже сделаем из дуба, а, красивее. Так, пока... Сейчас я вам немножко покажу, как же строить крышу, все не знаете. Вот. Всегда задавалось, ну, наверное, многие, думали, почему такое версия, может, даже не многие, по-малому По кто-то так подумал. Я сюда поставил блок и сразу понял. Это у нас только первый слой. Потом, может быть, я еще сделаю беседку на улице, такое маленькое прудик такое. Так, вот у нас первый слой пошел. Надо потом, знаете, устроить вот так же. Продолжаем. Окей, скоро будет строить. Так. Крыша у нас все готово Такая красивенькая крыша. Сейчас покажу. Ну, вы давно не видели. надо даже просвечивать немножко. Если вы хотите, можете сделать даже вот отсюда поставить. Окей. Можете даже сделать, не знаю, какой-нибудь там склад или еще что-нибудь. Так. Что же можно будет делать внутри? Ну, что вы хотите? оставить что-нибудь Так. дайте мне 5 секунд и весь дом будет готов. Так. Ну что ж, ребят. Ну, наш дом я готов. Довольно красивенький домик. Мне нравится. Ну, как вам, не знаю. А если вам понравилось то вы можете поставить лайк. Подписаться. А с вами был Кер. Всем удачи, всем пока.